Фонарика такая. Ой, блин, вообще. Блядь. Хуй. И лимонад без сахара. Чего не Ну ты плачешь? все, ну... Давай рассказывай. Надо рассказывать. Смотри, мне татуировочку зато брею. Блять, ты заебала рыгать, тварь. Блядь. Вот эти грибы, короче, которые... Я Люблю целовать жену. пока Течет мой любимый кетчуп. мяу. Ебать. Что показать этого С будет концерт, уже прицеп. Блять, ты... Ой, кашель. Сказать, помните, ребят? Да бля. Блин, я еще ничего не ела. Водичку только пью с утра, уже рыгаю. Как проснулась, сразу рыгаю. Блин. Не... Мям. Ты такая красотулечка. Не могла не сказать. Кит Кади. Соусы невкусные. Там по-любому соус еще есть у Фрейди. Который есть, блядь. Мяу. А будет ряд. Валя... Блять, наебщик. Что? Ну ладно. Расстаться, бля. Алиса. О, я. Вот я. Мяу. Ну я именно не хочешь, давай где закажем? Мяу. Давай где раз закажем. А вот у Синистер. Мяу. А, реально у меня прямая. Я 600 рублей. Мяу. Эти ножи кидают. Мяу. Нож, который полетит. Нихуя не понял. Как? Короче, почему я хочу в мод? Спасибо за Страшно. Ой. Все и постоянно я точно не собираюсь. И я жду от Сережи. Дарю Савку. Мяу. Оу май гад. Хочет... Вставление их трассы. Ссылочка будет в описании. Те двое, кто за 5 кругов покажет лучшее время одного круга. Да он там типа с ребятами общался. Чел, который нас... Который нас доебывался. Название меняем. Уй. Свинья. Да ну нахуй. Угу. Выходите. Как вам? Страшно? Спасибо за цветы, чат. Через шифтов. Ух ты. Ooh, sorry. Мям. Анька, прости, что-то не по теме. Ну дай, пожалуйста, совет. Точка, я уже заебалась. Ой. Что, ты?
Сейчас идет так нахуй дорого, блядь. И в итоге что? Чё? Корнеплода, блядь. Все, ты жалко, пиздец, больше всех жалко, реально. Все и постоянно я точно не собираюсь. Простите. И я жду от Сережи действий, что он заработает денег на аренду отдельной квартиры. Если мне что-то попадается, и все. За бабки я ничего не чекаю.